А вы знали, что в Казахстане около 50 тысяч разнообразных озер, которые находятся среди горных ущелий и бескрайних степей? Сегодня я покажу вам подборку самых-самых, на мой взгляд, озер. Все они разные. Одно большое, другое маленькое, но очень красивое. Третье высокогорное, а четвертое самое соленое. Кстати, позади меня Каспий. И это крупнейшее озеро в мире. Не море, а именно озеро. Море – это неотъемлемая часть океана, а Каспий отделен от океана огромнейшей частью суши. И морем считаться никак не может. Скорее озеро-море, которое находится на 27 метрах ниже уровня моря. Но теперь отправляемся высоко в горы, чтобы увидеть одно из самых крупных озер города Алматы. Раньше оно называлось Жасасылкөл, что означает «охристое озеро». Все из-за красного окраса гранита, одного из его берегов. В начале 20 века его называли просто Алматинским озером, а сегодня гордо называют Большое Алматинское озеро и чаще БАО. Это озеро влюбляет в себя с первого взгляда, раз и навсегда. Несмотря на свое громкое название, оно не является большим, всего 1,5 километра длиной, километр шириной и 40 метров глубиной. Здесь также есть приятные бонусы в виде горячего кофе на свежем воздухе с потрясающим видом на БАО. Сильнейшее землетрясение и подарило городу это прекрасное озеро. Однажды со склона Большого Алматинского пика сошел обвал, образовав естественную плотину, которую вскоре наполнила река Большая Алматинка. Озера – это визитная карточка каждого города. В некоторых случаях в честь них даже называют города. К примеру, город Балхаш. Хотя, может, это озеро назвали в честь города? Еще на подъезде к озеру становится понятно, чем богат Балхаш. А знаете, в чем его главная особенность? Одна его половина пресная, а вторая соленая. И когда зимой пресная часть Балхаша замерзает, рыбаки уходят ловить рыбу на соленую его часть. Балхаш невероятно большой, и его размер лучше наблюдать в сравнении. Вот это БАО, вот это Капчагай. А вот Балхаш. Впечатляет, не правда ли? Следующее озеро в нашем списке – это Дабан-Нор. Так раньше называлось Мертвое озеро. Дабан-Нор с монгольского переводится как «ветровое озеро». Есть здесь правда. Зимой здесь не встретишь снега, потому что его выдувает. В настоящее время оно называется Тусколь. Чем же оно может удивить? Озеро это не самое глубокое, всего 3 метра, да и расположено не в самом живописном месте. Но это самое соленое озеро в Казахстане. Более 300 грамм на литр, что уже делает его уникальным. Кстати, по концентрации соли это озеро можно сравнить с Мертвым морем в Израиле. Помимо этого, в зеркале Тусколя еще и отражается знаменитый пик Хантенгри. Тусколь не питает ни одна река. Вода поступает из недр земли, наполняя озеро. Я расскажу вам легенду, а вы попробуйте угадать, о каком озере я говорю. Много лет назад в поселке Саты 3 красавицы-сестры полюбили одного юношу. И каждая мечтала однажды стать его женой. Отец задумался, ведь если он разрешит одной дочери выйти за него замуж, то 2 другие сестры опечалятся. Отчаявшись, отец обратился за помощью к Всевышнему, который придумал, как соединить любящие сердца. Он превратил 3 девушек в 3 прекрасных озера, а юношу в реку, которая проходит через 3 озера, наполняя их. Ну что, догадались, о каких озерах я говорю? Кольцай в переводе с казахского означает «ущелье озер». Легко доехать можно до 1-го озера, а вот до 2-го и 3-го озер нужно идти пешком, либо заказать конную прогулку. А еще местные рассказали мне, что в перспективе может произойти обвал одного из склонов, и тогда образуется 4-е озеро. Представляете, мы с вами можем стать свидетелями рождения нового озера. До следующего озера вы можете добраться либо на внедорожнике, либо на УАЗике. Несмотря на плохую дорогу, вы обязательно должны посетить это озеро, ведь оно уникально и второго такого вам не сыскать. Землетрясение, обвал, озеро – все по стандартной схеме, за одним исключением – хвойный лес посреди озера.
именно необычный вид озера подарил ему большую популярность. Сложно словами передать красоту озера Каинды, его просто нужно увидеть. Каинды в переводе с казахского означает «березовая». Такое название озеро получило из-за березовой рощи, расположенной вниз по ущелью. Смотришь на березовое озеро и видишь торчащие из воды стволы хвойных деревьев. В деревянном озере меня прежде всего заинтриговало название. Почему его так прозвали? Говорят, что на дне затоплена огромная ясеневая роща. А еще озеро настолько глубокое, что ни один аквалангист так и не смог достичь дна. И у меня возникает вопрос, если никто не видел дна, то откуда они узнали про ясень? Если смотреть на озеро сверху, то оно вообще кажется мелководным. Но главная прелесть для меня заключается в его песчаном береге. Мало какой пляж может похвастаться таким хорошим песком. Кстати, песок приносит ветер с берегов реки Или. В перспективе здесь может образоваться большой песчаный бархан с красивым озером рядом. Либо пески наступающей пустыни окончательно поглотят озеро. Социальные сети полны фотографий вышеозвученных озер. Но поверьте, ни одно из них в полной мере не сможет передать красоту этих озер. Лишь посетив их и увидев собственными глазами, вы поймете, что это того стоило. На этом все. Подписывайтесь, ставьте лайки. Увидимся в следующей программе.